Здравствуйте, меня зовут Гороховский Евгений Александрович, я руководитель сети центров Нейроспектр. И сегодня мы хотим разобрать такой вопрос, который затрагивает не только взрослых, но затрагивает и детей. Это храп у ребенка. Из-за чего он развивается, он часто беспокоит родителей и беспокоит совершенно правильно. У ребенка это состояние неестественное, оно не должно у него быть. Соответственно, храп всегда является проявлением каких-то либо нарушений, либо предвестником каких-то нарушений. И на это всегда нужно обращать внимание. Чаще всего происходит какая-то инфекция в рота или носоглотке, которая сужает за счет увеличения миндалин, сужает просвет путей дыхательных. В результате этого происходит такое проявление, которое мы выражаем как храпом. Хотя процесс немножко по-другому формируется, да, с точки зрения физиологии. Но внешне это звучит именно как храп. Возможно, что у ребенка есть какие-то, не дай бог, какие-то нарушения со стороны центральной нервной системы. То есть идет нарушение иннервации мышц, которое может проявляться именно как первым симптомом, проявляться как храпом. Возможно, что у ребенка, если вы слышите первый раз храп, да, он мог подавиться каким-то предметом, да, потому что ребенок, особенно когда маленький, соответственно, это тоже вызывает определенные механические нарушения, и нужно быть очень осторожным, особенно с маленькими детьми, они еще не понимают, что какие-то вещи нельзя глотать. Могут быть различные эндокринологические проблемы тоже, которые в конечном итоге приводят к появлению данного симптома. Но если резюмировать в общем, то на то, что у ребенка появился храп, всегда нужно обращать внимание. И всегда нужно показаться специалисту. Это состояние необычное для ребенка. Оно физиологически происходить не должно. И чем мы быстрее поймем причину этого симптома, тем мы на более ранних стадиях быстрее справимся с основной причиной, вызвавшей появление храпа. Таким образом, последовательность действий родителей при появлении данного симптома, я бы назвал следующее. То есть первое, показаться, конечно, педиатру. Показаться педиатру, чтобы педиатр посмотрел, да, определил какие-то моменты более-менее острые. Да. Дальше, либо если педиатр от вас отмахнулся, либо вы хотите более сразу специализированную помощь, то последовательность я бы, наверное, назвал такой. То есть первоначально сходить к врачу ухо-горло-носу, да, потому что чаще всего в большинстве случаев это нарушения связаны с какими-то инфекциями рота, носа, глотки, либо ушей. Второе посещение это невролога, причем желательно специализированного невролога, потому что, к сожалению, при нарушении эффективной работы центральной нервной системы происходит нарушение работы мышц ротовой полости, шеи, вызывающие опять-таки храп. Наверное, здесь два специалиста. Два специалиста, которые наиболее перекроют 99,99% возможных причин, вызывающих храп.